еще пока по этой дорожке, а потом он нам вернет туда, и мы подъедем рядом. Уже ворончики летают. Сейчас отсюда курс держи, вон там разлапистая стоит. На нее поворачивай, все. Вон туда. Стол. Никаких ям не было раньше. Прям туда, там поближе маленько, еще поближе к озеру. Вот так. Давай к ней, к столбу больше тогда. Тут рядом мы дойдем, посмотрите. Я тут воспоминаниями поделюсь. Тут рыба есть. Какая, не знаю. Ну, можно тут прийти как-то. Мне вот там один раз зацепить. Ну, это корчинская. Они могут забунтовать. Маленечко левее. Прямо на эту, на столб держи. А обратно по этому же следу. А вот она трясогузка желтая, полевая. Ну и, собственно, все. Можно остановиться. Дальше мы уже ничего не возьмем. Давайте, выйдем. Так, работает еще это? Не надо? Да, работает, работает. Вот названия у этого пруда не было. А там палка стоит какая-то, может быть, сеть. О, взлетели. О, смотри, сколько, это новые утки. Новые утки. Ох, они. Молодушки. Молодушки. Ну, пошли куда, вон выше столбов. Ну-ка, пойдем подальше. Мы оттуда подгоняли коров. Половина будет, 6 километров от нас до них. Держи. Держу. Корень солодки. О, это можно отрезать. Ого. Без всякой лопаты. Она великая. Сырое место и глинистое. Это еще. Потом надо дома отрезать.
я не могу взять ее. Так здесь ага, можно... машина шла и увернулась. Тут прохода нету, то не поедем. Опять сесть можно. Обратно у нас дорога хорошая. Видишь, вот сколько здесь все, землю сюда сгребает. А дальше дорога была вон там, вон. Это главный лог там идет. Главный лог, по которому театр остановили. Видишь, какая? Видишь, как-то глянь. Вот садятся. О! Идут охотники, постреляют меня. Обедали. Я не знаю, тут ловили рыбу или нет, не помню. Ну все. А вот этот доник желтый, кажется. Его в табак добавляли, мужики, чтобы запах хороший был. А вот посмотрите, какая. Подойдем-ка сюда. Большая, корень солодки большая. Тут твердое, твердое. Это надо копать. Ну дома обрезать. Топором обрезать. Видишь? Ага. Ну пошли, все, поехали. Лопата есть. Ну не надо, там у нас своего рядом, пойдем. Так это лучше. Землю сюда гребут, вот озеро. И каждый год